знаете, это снова я. Я обещала вам больше на сегодня хватит, но у меня подружка, я с ней сейчас поболтала по телефону, рассказала, что я веду свой видеодневник, она мне сказала, у тебя же хороший голос, спой, пожалуйста, тогда спой тогда для них. Вот я решила свою любимую песню спеть, но если вам не понравится, не суди так строго, я же только начинающая. Вот, налоги на любовь, мне очень нравится песня. Начинаем. Детка, плати налоги, плати налоги, налоги на любовь, прячься, мы не дотроги, мы не дотроги, и начинаем вновь. Куришь, кого ты дуришь, это не модно, ведь это не успех. Может, я бы свободна, тогда я ты должен быть не такой, как все. Когда слезы и боль, всегда я рядом с тобой. Когда слезы и смех, тогда это портит для всех. Снова скажи хоть слово, ведь мы не все знакомы. Ведь это про любовь снова, но все готово. Найду я повод. Выход приготовь, детка, не плачь, не надо. Собачка, ладно, хоть и не смог любить. Плата, за все есть плата, не будет плата, придется заплатить. Когда слезы и боль, всегда я рядом с тобой. Когда слезы и смех, тогда это больно для всех. Когда целый боль, всегда я рядом с тобой. Когда слезы и смех, тогда это больно для всех. Надеюсь, вам понравилось. Ну, конечно, я не соблюдала. Просто пела. А мне, если вы посмотрите видео от Вити, у меня есть слух или нет, то, конечно, если... Ну, правда, напишите, я не обижусь. Это было понравилось.